вот такого, набрать, вот такого колеру тут лужи. Это борщ. Это борщ. Он не, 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 такой. Борщ меньше червоний, чем ця лужа. Калюжа. Это колер дороги. Ха-ха-ха. это а колер дороги. Вин червоный. Глубокая. Сортируем один. Скировки. Вот первый тут. Вот, здесь вода намного краснее, чем во втором. Она здесь отстаивается. Потом во второй поступает более очищенная. Потом со второго вот здание вот стоит. Это э, насосная станция. Она перекачивается в другой большей отстойки, а, ну вот она, она, окончательно отстаивается, а потом поступает на артиллер металл. можно взять или это можно да, можно? да, можно. Это, кстати, хорошая идея, это родная криворусская вода. Да-да-да-да, да. вот. Куп так это шахтная... Ш... Есть. Шахтный там отстойник, да? Да, вот где поудобнее. Ну бывает вода, конечно, достигает почти вот самого верха, бывает. Российская <связь> минеральная вода. Криворожская минеральная вода, говорит. А. Вот это Криворожская минеральная вода. Тут ее уже, мы не первые, кто ее набирает. А? Обогатитесь железом искупайтесь если в организме есть недостаток железа то прошу купавцы, не надо кушать, кушать не надо кушать огурцы один раз здесь искупаться ты да. будешь как вот этот железный окатыш обогатишься с железом э, что она не сильно красная все там на дне. А вот служ она более красная. Она прямо вот бывает а отстаивается. Прям как компот сюда должна быть. Так бывает. Вот служба хоть она более концентрирована. Слушь бывает реально четко красная. Да, Лучше да. бы службу она брать. А так она там света красная. Это а всякая то, слушай, а то отстойная. Надо же понимать, но а она, на она на дне, -то, железо а железо на дно осело. Нет, оно не на дно осело, оно во взвесе оно находится все время распаренное. Там нормально. Вес, она она я... розоватая, она видно, что она розоватая. Конечно. Но слушай, вот она более концентрированная, там конкретно четко красная. Бывает оседать и такая же вверху. То есть это по бутыхаш, она опять вся красная. Я так набирал бутылку. Просто в луже она более концентрирована. Не, она там тоже отстаивается. Но если ее разбаламутить, то можно как раз самого такого ядреного набрать.